дорогие друзья, меня зовут Майнхед, и сегодня я расскажу историю про камень. Ну, начнем. Вот как это выглядит камень. Просто себе на камень 2 светка. Убираем. Он зажигается, вторую кнопку вырубается. Каждый делать. Сначала вам нужно. Я вам его покажу, как делать. Раз вниз. Поршень. Стеками. Делайте форму камня, и обязательно будет. Это вам решение, которое будет удобно. Так. Лагает. О, просто залагало. Было всего 2 FPS. Вот. Так, кстати, ой, это есть раздатчик. Здесь остыками. Раздатчик заполнять фаербол огненными шарами, точнее фаерболом. Мы его подрагиваем, извините, пожалуйста. Так. Подрагивает, я не виновата. И вот, собственно, все, наверное. Вот так. Ну, на этом мы заканчиваем. Это был мой первый туториал. Так что до встречи. И если есть впервые, тогда подписывайтесь, комментируйте, ставьте пальцы вверх. Всем удачи, всем пока.